Доброе утро, товарищи. Узнаем себя на картинке. Итак, вышла 0,7 прошивка для Деуса 2. Вчера я прошился, вернее прошился уже позавчера. Вчера я уже попробовал ее, но в подводном исполнении. С аквалангом вчера нырял в течение 2 часов с наушниками BH-01, поэтому полноценно оценить, как прошивка работает в плане озвучки, возможности не было, потому что в подводные наушники есть подводные наушники, поэтому не скажу. Сегодня будем ходить ровно по щиколотку, максимум по колено, копать будем все подряд цели, пробки, гвозди, и демонстрировать это дело все на блок. Сегодня я его смонтировал для ношения на руку. Пробочка заменена на серую, поэтому как-то так. GoPro стоп. Кипишные барбосики. Итак, 0,7 прошивка. Время 8:37. Озвучку выбираем. Наушники и блок. Программу будем использовать всю ту же 3. Так, и в 0,7 прошивке у нас добавился следующий момент. Теперь на полифонии мы можем регулировать громкость железа. Посему поставим мы его на 2. Это очень долгожданная функция. Кому как, мне ее не хватало. Полифония. Метка беззвучный. Уберем на 0. Так, стоп. Так, еще один момент. Еще один момент. Так, настройки. Значит, для озвучки на камеру. Так, пожалуй, слишком много. 5, думаю, хватит для вас. Эквалайзер, ПВМ. Так, и включаем график с 6 зумом. Сделаем его 5. Итак, прибор включен, настроен. 3 программа. Полифония. Громкость железа. Это новая фишка, появившаяся в 7 прошивке. А мы сегодня 7 уже и тестируем 2 день. Чувствительность 95. Выше не стал задирать. Остальные параметры там по настроению, скажем так.
Все, поперли пробки копать. Так, ну что я скажу. Один из моментов, как звучит полифония. Так, пока используем пробки, которые тут местные лежат. В принципе, нормальный, понятный звук. Спорные циферки 69, озвучка подхрюкивающая, либо цветная цель с лежащим рядом гвоздиком, либо цель такая, потому что здесь железо, пробок просто море. Ну вот выкопали, цель у нас озвучилась прекрасным цветным сигналом. 70. Так, наблюдаю одну цель. 10-копеечная монета цветная. TID 70. Великолепный цветной сигнал. Значит, в грунте лежало еще что-то. Ну вот, еще что-то у нас по-прежнему находится здесь. Что вы ищете? Я кино снимаю. Так, еще раз проверяем грунт. Так, не вижу. Ага, цель у нас здесь, но она у нас уже из железного сектора. Так, нет. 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 Интересно. Так, а вот и наша цель. Доброе утро. И вот отличная демонстрация работы громкости железа в новой прошивке. Итак, громкость железа у нас установлена на 2. Вот такой вот гвоздик. Типичная железяка, так называемая рядовая. Она, конечно, иногда пытается попасть в цветной диапазон, но вот эта железка и ее громкость 0,2. Красивый индекс 55. Берем. Проверяем. Похоже на то, что мы не взяли ее. Либо это... Нет, взяли мы ее. Вот она, 1-рублевая монета. Значит, рядом лежит еще одна. А изначальную цель мы все-таки взяли. Так, ну давайте проверим грунт. Я не исключаю, что здесь еще что-нибудь может быть.
Вот. Значит, тут у нас была еще одна цель. «70» с одновременными кракозябрами. Ай, утки с маленькими уточками плавают. Совсем малютки. Так. Не знаю, взяли, не взяли. Попробуем. Взяли. «53», «52». Пробка. Тара-да-тара-тарара. Вернее, от нее остатки. Алюминиевая пробка. 47. Уже цель 46. Вот такая вот пробочка. Проверяем нашу кучку на предмет наличия еще целей. И что-то явно железное. А доставать ее надо по одной причине, потому что нам картинку портит. Да, у нас тут еще одна цветная цель. Это цветная цель, это обломок пробки с индексом 41. Тут больше не цель, а группа целей с непонятным индексом. Итак, смотрим, что же это хрипело. Вполне возможно, мы ее, конечно, и не поймаем. Нет, мы ее поймали. Итак, вспоминаем, что за звуки были и что за звуки у нас после выкапывания. Говорит только об одном. О том, что у нас там целая куча вот он, вижу, отлетел. 20 рублей 92-го года. Вот такая вот монетка с таким вот правильным звуком. А было у нас тут целая куча звуков. Заметили, да, что мы по сути-то крутимся на одном пятачке. Где зашли, там и крутимся. Медная проволочка. Ну, давайте глянем, что у нас будет по индексу. 64, 67, 69. Вот такая байда. Кроме этой проволочки у нас там еще было что-то цветное. И по всей видимости даже не одно. Не одно. Вижу одну монетку, и в руке у нас другая монетка. Так, оставим пока. Давайте займемся однокопеечной монеткой. Сегодня у нас день копеек опять. Так, однокопеечная. Эх. Ну, дореформенная монетка. До 61-го. Индекс 63. Красивый цветной индекс.
Итак, возвращаемся к нашей. Ну, это, скорее всего, ходячка. А, нет. Это у нас остатки пробки. Какой-то цинк 64-65. Так. Это все. Так, продолжаем крутиться на этом же пятачке. Значит, по этой цели 85 суммарный все-таки индекс показала, но судя по озвучке, там далеко не одна цель и, по всей видимости, еще и железо. Поэтому копаем, по сути, наобум. Ну и глянем уже, что там получится. Нет, цель осталась там. Одна из целей. Ну и все-таки посмотрим, что мы взяли. Красивый цветной ВДИ 80. Красивая озвучка. И не менее прекрасная пробка. Алюминиевая. Отправляем ее на склад. На склад наших пробок. И помимо этой прекрасной пробки у нас была еще одна цель. Так, что же это? Плакированная монетка. Обычно плакированные монетки так противно ведут себя. 36. Да нет, это не монетка. Даже пока представить не могу, что же это такое. Маленький кусочек ржавого железа. Вот такая вот фигня. А видно его еле-еле. Так, стоп. Да, железка. А видно его только хреновенько, только потому что, я думаю, из-за метки. Итак, убрали железку. Либо направили катушечку в другое место. И у нас в нашем грунте проявилась еще одна цель. На этот раз красивенькая, цветная копеечка. У нас сегодня опять день копеек. На этот раз это 1 копейка 78-го года. 61-62. Итак, оказалось, не на камеру выкопано 10 копеек 74-го года с индексом 41-42. Недавно вспоминали тему про странность разговора операторов с камерами. Да, есть такая фигня. Ходит чувак по морю, по воде и разговаривает с камерой. Итак, 74. Красивый цветной сигнал. Цель, по всей видимости, взята. Индекс изменился. 63, 66. Оп. Упала. Вот упала только что, а я ее не вижу. А вот она, красавица. Итак, очередная пробка, полусгнившая,
с таким прекрасным индексом 65, 67, 66 на склад. Даже не сомневаюсь, что это пробка. Ну, давайте ее достанем. Циферки изменились. В грунте была цель 50. Вытащили, стало 52. Вот такая вот занимательная математика. Так, а это у нас монетка. 20 копеек 82 года. Вот такая красотуля. Еще раз. 52 на ребрышке. Так, ладно. Пока утки разборки учиняют, мелкие утятки свалили. Вон они в камышах прячутся. Еще одна группа наступает мелких. Кар! Так, ладно, не отвлекаемся на уток. Явно пробка с индексом 67, с непонятной озвучкой. По всей... стоп. Вот она монетка современная 10-рублевая. Смотрим на циферки. 69, 90, 85, 88. Обычная 10-рублевая монета. И не помогла ей никакая громкость железа. Все-таки в цвет она пробивается. Так, сменим место дислокации. Семьдесят один. Возможно, взяли цель. Так, есть 70. Вот она, прёбка раскатанная. Так, наряду с этой разорванной пробкой у нас тут была еще одна цель. Причем цветная, красивая. Современная 10-копеечная монета. 71 с правильным наклоном литографа. Так, все. Ай, свинарник, который мы насобирали. О, а хотите посмотреть, как будет, с каким индексом будет смотреться куча пробок? Эксклюзивно.
Вот такая вот фигня. Что мы делаем с нашими пробками, мусором, стеклами? Выносим до ближайшей мусорки. Причем захватывая с собой по дороге всякую гадость, оставленную человеками. Это даже не моя пробка. Ходыжинский пивоваренный завод. GoPro стоп видео.